Всем привет! Это видео будет про мою косметику. Давайте все начнем. Э, и лежите на вот, так, вот в таком вот э, ящичке. А э, не вот в этих коробочках, а вот в таком ящичке. Потому что вот тут вот духе. Ну, это об этом в другом видео буду будет. И сейчас. И вот, да. Хранится она вот так вот. Открываешь, хранится она в таких же коробочках по цвет. Всего тут раз, два, три, ну, четыре коробочки. Ну и давайте начнем. В первой коробочке у меня хранится всякая пудра и, ну, там, я даже, я даже не знаю. Ну, давайте я вам покажу. Это и румяна, вот, да. Это пудра румяна от Coloration. Она блестящая. Она да, открывается, лицо вообще блестит. Но да? блесточка, Тут вот есть зеркало встроенное. Мне это, кстати, не очень нравится. Да, тут, тут летело. Но я им почти что каждый день пользуюсь. Дальше. Тоже, ну, пудра, румяна от что, без... Иди это Иди, мама у меня место. с места. Так, у меня место. будут здесь сенятки. Так, место. это она очень ложись. яркая. Вот Такая место. вот. Да. Вот так вот. Она очень яркая. Ну, Но... ну как, нормально. <звук> э, дальше. Э, пудра от, не знаю, дальше фильма. Тут есть, тут она идет как бы со спонжиком, она мне вот с такой ниточкой и вот так вот наклоняешься, вот так вот, оп, она очень белая, она офигенно белая, очень прям белая, она лицо как китайки, у японки делают белого вот очень, кстати, нравится, иногда для таких кремов я ее использую. Дальше это... Тут еще у меня маленькие палеточки. Э, это тень. Тени. Идут зеркальца. Такое вот. И э, такой вот изумрудный зеленый цвет. Вот так вот он выглядит от фирмы, фирмы, фирмы. Так, Coloration. Coloration. Вот вместе у меня как бы колорейшн, видите? Вот так вот они. Вот так вот они мне очень нравится. Классники. И дальше. Это еще такая вот. Ну, они тут очень яркие. Лучше так сделаю, потому что ну, как бы так не будет. Не обращайте внимания на мобед в голове, потому что я еще не почесалась. Почему-то они открываются вот так, не вот так вот. А вот так. Вот так вот они э, блесточки. Они с блесточками. Это черные это чуть. Ну, как бы, давайте я вам их покажу. Вот черные, он такой, как бы серый. Серый. Да. Это фирма от Кларш. Кларш. Сейчас посмотрим вдруг у меня. Вот. Кстати, у меня тоже такая фирма Кларш. Вообще обожаю эту фирму, Очень классная. Очень, очень, очень вообще офигенская фирма. Кларш, вот, как видите. И тут тоже по китайски написано. Ну, мне кажется, что косметика вся из Китая. Дальше. Ну, может быть, и это от Клар. Нет, это не от Клар. Я как бы их покупаю набором. Если мне нравится, э, ну, этот производитель, я правда покупаю набор. Дальше. Вивин Сабон. Вот это вообще, это у меня, это мое, это мое чудо, это я каждый день им крашусь. Но сегодня я не накрасилась, вчера тоже. Они вот такие вот темные, вот вообще такая тональность нежная. да, Алиска? Алиска, это моя собака, ты знаешь. Ну, это от фирмы, да, еще сказала, я и тут лежат две кисточки. От Кайдейш. Ну, Кайде написано по-английски. Сейчас Кэйден. Кейдэйш, я так понимаю. Вот. Я просто обожаю эту фирму, и у меня есть же. От нее. По-моему, сейчас найду. Да, вот. Все, нашла, нашла, нашла. То еще напечатано. Так вот. Так вот. Это, еще такая. это у меня, я вы просто обожаю, это мое все, это мое, это лицо, это вообще Мне меня, да сейчас она накладана, и очень классно. Она тоже от вот так вот она очень хорошо покрывает лицо. Вот видите, у меня вот прям вообще офигенная фирма, когда вот так ты вот Я там брат э, с сестрой так ругается. У меня есть сестра. Не смей, там все такое, да. Вот так вот она выглядит. Да. Она, кстати, очень удобная. Дальше это идет маленькая, при маленькая палеточка теней тоже. Она от... Сейчас скажу, от какой фирмы. Вот. Альчхо Колорис. Да, вот так вот она выглядит. Она золотой красит, а тут есть зеркальце. Да. И вот так, кое на коробочке. Зеркало. Дальше это тональник. Он вот такой. Как он. Но очень красивый. Связанный. Он простой там, как некоторые, но мне очень нравится. Он, ну, я его как бы не пользуюсь, но он там для всяких выступлений. Тональник у меня всего два, второй. Сейчас покажу, что пакетики пакетике Да, второй у меня пакетик. Это от фирмы Jarvis Clow. Joris Cloth. Да, И да, очень, кстати, крутой тональничек. И вот сейчас все сложу. Да, с этой коробочкой покончен. Сейчас покажу вторую коробочку. Так, это вторая коробочка, и, и в, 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 во второй коробочке лежит такой вот закруглитель ресниц, вот так вот он делается, и сразу ресницы закругляются. Да, дальше кисточки, кисточка. Да, да. Там меня ударилась мало. Да, коловыш. Очень, кстати, классная кисточка. Синяки, ну там, да, у кого синяки можно очень отлично там да, тестировать. Дальше у меня лежат спонжики. Не открытые спонжики. Просто я их обожаю. Я их очень обожаю. Сто... стоили они в моем магазине всего 180 рублей. Ну, 180 9. Ладно, 200. 200 рублей не стоили, короче. Да, очень классный, один розовый, второй такой вот, один этот такой нежно-розовый, а второй э такой просто белый. Сейчас они э от фирмы они, кстати, очень мягенькие. Так, к лицу можно очень классно представлять. Мягенько. Мягенько, мягенько, мягенько. Я их купила 16 декабря. Я помню все. Потому что эй! И пахнут, кстати, очень классненько. Очень, -очень классно пахнет, они очень мягкие. Офигеновские. Вообще. Офи Офигенские. Советую всем э -э, Литуаль. Да. Да. Я люблю фирму просто Литуаль. обожаю. Не обращайте меня, мне тут тональность Дальше у меня лежат туши. У меня их четыре. Так, у меня их четыре туши, по-моему, да. Четыре туши. Зеленый тушь. Вот. Я хочу себе еще э -э Синяя тушь купить, потому что у меня все синяя. Я очень классный. Дальше тоже от Coloration. Какие-то моя. это простой черный. Пер. Дальше тушь от обожаю. Тушь от Роза Олейн. Да. Тоже черный. И туш. Так вот. Классно. Это тушь туш такой. Э, тоже обожаю. Это тут не написано вообще. Кто не видит, хотя нет написано. Это не разобрать фирму. Вот такая вот она, цвет. Дальше что, у что, меня лежат, лежит губ для губ. Точнее, потом лежит у меня. Вот, э, стрелки наводить. Смотрите, как удобно. Вот так вот окунаешь и аккуратненько наводишь. Просто отличный карандаш. Как раз. Ну, типа карандаша. Дальше простая серая стрелка. Э, дальше набор для теней кисточек. Это стоит они 50 рублей всего лишь. Просто я их покупала. И... Дальше у меня есть набор вот таких вот кисточек. Сейчас вам Покажу их все, я их просто обожаю, их заказывала с удовольствием, сразу видела, о, хочу, хочу. Заказывала я в косметик, косметик Лайкс. Ну, там очень много палеток, всего такого. Я, кстати, заказала палетку с ней, и скоро она придет, я тоже буду снимать при ней видео. Так вот она выглядит, вот. Значит, сейчас расскажу. Это для теней, я так понимаю. Это для улыбки, вот Такая вот. Это для теней. А, это под синяками. Вот, под синяками. Хорошо. Это для ребромян, Это для бровей и ресниц. Все. Дальше у меня идет... Я уже к 12 минут. Это два черных карандаша. специальная такая классная маленькая штучка, и там всех можно красить. Не своей штучка, Дальше. <свеч> такая кисточка. Не знаю, это она фирма, но точно не помню <свеч> Там брат у меня играет. <свеч> Дальше. Таких два. Такая. И такая. Кстати, я просто офигеновски обожаю эту штучку. Офигеновски что она потому что она потому что она э, очень классная тем то что смотрите э, если на пальце вот так если тема, да, я затем дай так он одеваешь так вот, надеваю, так вот э, а это вот так вот растушевывать котинечка все такое да ну я одеваюсь что я просто с мальчиками и надела такие очки. Иди ваше с вами. Для игры. Место. Место? Да. Место. Давайте начинать. Место. Дальше. Место. Место, из Вот твое место. Это там да, мама с места ее дрессирует. сюда. Дальше. Дальше. Это... Пошу, у меня это губножка. Губножка у меня. Место. Мама. Я Схожу. хочу. Дальше. Первое. Это... Пошу. Такая вот Немножко темного цвета. Ну, темного просто, потому что я ну, очень люблю темные цвета. Да. И дальше идет такого морковного цвета. И как бы вообще не пользуюсь. Но сейчас покажу, как это будет выглядеть. Поехали, этот цвет не передать. И вот так вот это выглядит. Мне вообще она не нравится, потому что она такая, как надо. Да, дальше поехали. А я это сотру. Все. Все, я стерла стира... губы. И дальше это идет у меня губнушка. Э -э Губнушечка от... Она специально для кисточки предназначена. Не знаю от какой фирмы, так не написано вообще. А, Джорджо Каламашин, дальше. И такая губношечка. И ее мало осталось. Сейчас покажу. Я прилагаю вот ее так, потому что она как бы так губа больше. жидовый подбородок. Да. Так это выглядит. И дальше у меня вот еще такая пудра. Да. От кейдай фирма кейдай и палетка чинь. Палетка теней от Летуаль. И сейчас раскрою. вот так она открывается. Тут 32 цвета всего. Разных тональностей. Вот так вот. Дальше открываешь вот так. И вот так. Это зеркальце. И вот так. Все. Это не тени. Тут есть это губнушки. Это губнушки. Вот это губнушки. Дальше Румяна румяна, пудра, пудра, э, для румяной и пудры кисточка, кисточка для теней, кисточка для э, губ. Ну, губа, для губ. Все. Да. Вот сюда я положу коксик и поставлю на нее барашковую. Ну а на этом мое видео заканчивается. Мне с вами придется прощаться. Всем пока, подписывайтесь на мой канал, ставьте пальчик вверх. С вами была Ангелина Боротеев. Всем пока-пока.